Я думаю, некоторые люди знают, что я гнал пихтовое масло, и у меня были проблемы со флягой. Ну вот, крышка выгнута. Все подкручено, резинка поменена. Все четенько должно быть. Но все равно пришлось поджать. Чуть-чуть. В надежде, что будет держать давление хотя бы единичку. Но я уже слышал и вижу, что, видимо, не судьба. Теперь пропускает сзади подлюка. Ну это ладно, посмотрим, может быть от горячего пару. Ай, резинку расшиперит, и она перестанет пропускать. Я очень надеюсь. Немножко подстраховался. А для тех, кто не в теме, могу сказать, что для выгонки пихтового масла обязательно нужно давление хотя бы единичку держать, чтобы не затягивать процесс и, так сказать, максимизировать выход пихтового масла из сырья. Нет, даже полочка нету, она начала свистеть. Конкретно сейчас. Все, полочка больше не держит. Ну, посмотрим, как будет сейчас пыш-пыш делать с полочком. И открываем. Долго. Но не критично. Короче говоря, систему надо переделывать. Именно систему закрывания крышки. Как-то на винтах делать, на несколько точек. Либо чтобы плотно по кругу прижимало ее. А именно вот так линейно не пойдет.